Всем всем доброго вечера. Все, девчонки улеглись спать. Я тут подкрадываюсь потихоньку. А ты тихонь, Саша, да? Я тоже. Да, и мальчики тоже улеглись. Тут вот комочек у нас Милусика спит. Фишка, как самая маленькая. Ну, такая самая деловушка. Залезла на подушку. Я буду балдеть, а вы меня гладьте. Обнимайте и целуйте. Ты пришел феечку целовать, да? Обнимать? Все тут рядом вокруг феечки собрались. Да? Такая маленькая милота всех вокруг собрала. Все, вот всем желаем такого же вот вечерочка. Вот такого спокойного, нежного, валякального и целовального, да? А ты всех должен поцеловать, да? И феечку, и лялечку. А это балдеет. Знает, что ее никто не обидит. Ничего, да? Скажи, конечно, только вот он ходит такой слоник. Вроде охраняет, но если ведь наступишь ты на нее лапкой, ей будет больно. Ты же такой вот большой у нас мальчишка. А ходишь, как слоненок. Вот она его и кусь делает, и целует. Ты чего это? Тащись рядышком. Хватит топотаться. Топотушкин такой маленький, а? Викуська, тут тоже девчоночка наша, все. Ой, надо и ляльку ему поцеловать. Ему всех надо поцеловать. А он фея тебе кусь делает. Сейчас как кусит тебя. За причинное место будешь плакать. А она может. Она ж тебе кусики делает еще так, если ты на нее наступишь. А вот сейчас целует, пока не наступил. Ой, ты, Господи, сколько милоты и нежности. И кусик еще заодно. Ой, ты золотая, ты девчонка. Маленькая, ворчливая, но добрая. Все равно добрая. Все равно всех целует, хотя всех гоняет. Такой вот маленький микрозверь такой, да? Ой, ты потягушка, потягушка. А лялюшка лежит рядышком, балдеет. Скажи, я уже все. Я в плену Морфея. Хоть ходите, хоть бродите. Что хотите, делайте, да? Ну, а мы всех целуем, обнимаем. Прощаемся до завтра. С вами наши дорогие. Всем спокойной ночи и самых-самых приятных снов. Ах, ты что это за звук такой издал? Как будто маленький песик, а не большой пес, а? Уф. Скажи последний уф на прощание перед сном.